начали сейчас судебно-представленную исковую работу через суд взыскания Лахтыш. Не доводить ситуацию до суда просят представители Фонда капитального ремонта Ингушетии у жителей многоквартирных домов Назрани. Очередной обход как напоминание, что платить взносы обязательно для всех. Впрочем, многие из этого дома правила соблюдают и относятся с пониманием. ناخذ حدية تخونيو تنا حديد ديش بدي استخديتي أش سخالش تخوش حدية أش حدا نرماكات سو أش حديد ديش خانش ده فيجران بجيت ريسبليكاس بجيت تا أش حالش تا خولتو كاب ريمونت حالتو تاق ريمونت حالتو قانون تينا شخص دولو تاق دولو ها تون كاب ريمونت ديش عدل ده بتشا مشاو глава مشاو администрация مشاو фонд مشاو صار обязанность ясно уже عدل ديش ده هم عدل ديش ده خش مش بس دليل تطيل ديزقس سوسي زادن سعقوات سوق دولش دول هم داس دال أقلاب وعادل تحسون ديق دال أقل عدل ديس حواسم صوت بلي دال أشعي دال تان زوج جاس يقصد. Этаж за этажом, квартира за квартирой. Представители фонда обращаются к каждому собственнику жилплощади. Реакция с той стороны разная. Кто-то откликается положительно, другие же визитерам не рады. Многие требуют, чтобы сначала провели ремонт, а платить за это они будут позже. Такая схема не работает, напоминают гости. Утром деньги, вечером стулья. По принципу Остапа Бендера выстроена работа. И за ремонт надо платить заранее. Со дня начала действия республиканской программы капитального ремонта на территории города Назра отремонтировано уже порядка 10 домов. В том числе данный дом расположен по адресу проспект Базаркина 10. В 2016 году были проведены работы по ремонту кровли. Данный дом у нас, можно сказать, один из лучших домов по Назрани в плане собираемости вноса на капремонт. Процент собираемости один из лучших домов, которые расположены на территории города Назрани. У собственников квартир свое видение этого вопроса. Не платят они с их слов, потому что сами следят за состоянием дома, собирают средства и проводят необходимые работы. Однако эти платежи не видят сотрудники фонда, а значит, их нет. Есть у этого вопроса законное решение. Оно должно устроить обе стороны. Законодательством сегодня предусмотрено формирование фонда капремонта на специальные счеты. То есть в этом случае собственное помещение, опять же, нужно провести общее собрание собственного помещения, на нем принять решение о формировании фонда капремонта на специальном счете. Здесь они открывают свои ТСЖ, определяют владельцы специального счета ТСЖ, и, соответственно, все платежи, которые они будут сегодня собирать, будут аккумулироваться на счете ТСЖ, и в дальнейшем проведение ремонтных работ тоже будет осуществлять ТСЖ. То есть из вашей базы они уходят, да? Да, из нашей базы они уходят, и, соответственно, платить фонд капремонта им больше не придется. Они будут уже формировать фонд капремонта на специальном счете. Взносы за капремонт начали платить с 2014 года. На сегодняшний день тариф за капитальный ремонт составляет 6 рублей 30 копеек за метр. То есть за квартиру 100 квадратных метров придется заплатить 630 рублей. На эти средства есть 6 видов работ, которые по мере необходимости проводят за счет накоплений. Вопросы, конечно, бывают у собственного помещения, в том числе по фасаду, по остальным видам работ, даже по тем видам работ, которые не предусмотрены республиканской программой капитального ремонта. Мы пытаемся объяснить собственному помещению, что мы работаем строго в рамках республиканской программы капремонта. Есть такой план, в соответствии с которым ежегодно утверждается краткосрочный план, где уже конкретно прописываются виды работ, дома, в котором планируется проведение капитального ремонта. У нас в этом плане республиканской программы разбиты по годам и виды работ, и дома по годам, в отношении которых мы в обязательном порядке должны провести ремонтные работы. У нас в жилищном кодексе установлено 6 обязательных видов работы. Это ремонт кровли, ремонт фасада, инженерных сетей, подвала, фундамента, лифтового оборудования, если такое имеется, и фасада квартирного дома. Если имеется лифтовое оборудование, конечно. Помимо этого, субъект может дополнять эти виды работ дополнительными видами работы. У нас на сегодняшний день в программу капремонта включены вот эти обязательные 6 видов работы. В базе республиканского фонда около 300 многоэтажных домов, из которых исправно платят на будущий ремонт лишь 35%. Новые фасады, кровля и коммуникации – вполне осуществимая мечта каждого жильца многоэтажки. Правда, собственники должны понимать, что быть или же нет ремонту зависит в первую очередь от их взносов. Муслим Ганиев, Магомед Дидигов, Новости 24.